Хочу себе запечатлеть на память, как выглядят мои разные папоротники осенью. Я названия называть не буду, я их знаю. А какие-то остались зелененькие. Некоторые вот приобрели вот такую вот ржавчину какую-то к осени. А кто-то вот такой вот красивенький. Вот это у меня новенький, с одним листочком двойным. Так, я показала, показала. Вот этот вот начал желтеть к осени. Вот этот хороший зелененький. Вот этот тоже симпатичный. Этот у меня новенький.